никого, ничего. Уж я бы тогда совершил для него. По грибы, поднялась влага в клубе, и мы растем. Поцелуй меня. Прошу тебя. Hold up. Smoke weed every day. Marmok. Come on, boy. Come on. You can do it. Come on, you can do it. Yes, you can. Come on. One step at a time. Yeah, come on. There you go, baby. Uh-oh, uh-oh.
Heaven. It's just heaven, isn't it, Beans? That's a clear porn, he said it. Surprise, motherfucker. Я так люблю тебя, я так хочу тебя, как воздух и вода, ты мне одна нужна всегда. Отдай говядину. Отдай говядину. Отдай говядину. Отдай говядину. Попробуй. Это очень опасный кот. Что ж ты натворила? Решай теперь сама. Как все забыть слова и все, что с нами было. Добрый вечер, дамы и господа. Добро пожаловать на финальный бой за звание чемпиона мира в тяжелом весе. Оба соперника нокаутеры и могут закончить встречу одним удачным ударом. Претендент мощно атакует. Чемпиону можно только посочувствовать. Дубина, врежь мне, если, конечно, сможешь. Держись в центре. Чемпион беспомощен. Боже, что... Как мало в жизни нужно, если рядом ты, с тобою просыпаться и на двоих мечты. Мы рады встрече, но если кто-то не здоров, так я отвечу, что мы без докторов болезни лечим. Бокалом доброго вина, так добрый вечер. Привет с большого поддува. Ты решил, что я легкомысленно, не такая я, кто-то. Но разве можно любить кого-то так сильно, если она не твоя? Вот какой он, вот такой он заводной. Заводной. Дело есть у нас в самый жуткий час. Мы волшебную косим трын-траву. Там мое белое море, там мое синее небо, это мое, это мое. И восхитительно, что на буденах, и восхитительно, что на Ты давай туси, давай туси, давай туси, си. Давай туси, давай. Спят усталые игрушки, книжки спят, одеяло и подушки ждут ребят.